А храп и подавно. Я готовила видео на тему «Я теперь не кашляю. Как добилась?». И вы помните, тема моего канала – дисбаланс мышц шеи, причина всех болезней и кашля, следовательно. Сзади у вас у всех мышцы шеи укороченные и напряжены, спереди растянуты и расслаблены, а нужно наоборот. Коррекция тонуса шеи – это 2 упражнения. Первое – поставить язык на ребро, опустить углы рта, выдвинуть голову вперед. Повторить 50-100 раз и 5-8 подходов в день, добиваясь боли в горле. Показываю. На 3-5 день, когда боль пройдет, переходим ко второму упражнению, собственно, коррекции тонуса шеи, растяжению мышц сзади. И тут меня осенило, что укрепление шеи спереди – это и укрепление горла. Шея сзади – это позвоночник и задняя шейная связка, или выйная. Шея спереди – это горло, гортань по-медицински. И укрепляет горло уже первое подготовительное упражнение. И мой мучительный кашель прошел именно из укрепления горла, гортани. Укреплять гортань нужно для улучшения дыхания, восстановления после фарингита, трахеита, для борьбы с храпом. Это упражнение на зевание, упражнение с напряжением мышц шеи, пишет искусственный интеллект. А больше всего упражнений от храпа. Откройте, посмотрите, как искусственный интеллект предлагает укреплять гортань. Но все они бесполезны и ничего не укрепляют. Только язык на ребро, опущенные углы рта и выдвинутая голова могут укрепить их. И тут проблема. Человек ставит язык на ребро из-за прикуса. Об этом плейлист. Язык ребром, чтобы шее хорошо было. Причем в этом прикусе человек ставит язык ребром только в одну сторону. И мы проверяем, кто так может по упражнению и для языка иголочка. Показываю. Видите, в нашей иголочке губы сковывают язык. Еще это упражнение применяют логопеды. Но у них в иголочке губы не сковывают язык. Итак, проверить, как делаете иголочку. Показываю. Если получилось, укрепляем гортань. Поставить язык на ребро, опустить углы рта, выдвинуть голову вперед. И только это упражнение укрепит гортань, чтобы кашля не было и в борьбе с храпом поможет. Подписывайтесь, пробуйте и забудьте про кашель.